В этом видео я расскажу о распространенной поломке холодильника марки Атлант, всеми процессами, в котором управляют обычный термостат. За последние месяцы уже немало ремонтов было связано именно с этой проблемой. Если ваш домашний холодильник оснащен компрессорами, то однажды перестанет холодить в одной из камер. А если ваш холодильник с одним компрессором, то не будет холода ни в холодильном отделении, ни в морозилке. От компрессора холодильника вы будете слышать характерный звук. Вся проблема кроется вот в этом пускозащитном реле, которое установлено на компрессоре и находится здесь. Со временем оно просто выходит из строя, поэтому владельцам этой марки холодильника рекомендую сразу приобрести данное пускозащитное реле. Поменять вы можете его сами, не вызывая мастера, прямо на холодильнике. Больше другой полезной информации вы найдете на канале, а также на сайте Альянс частных мастеров России.